Всем привет, друзья! Что-то я тут у вас приболела маленечко. Кашляю, как морж. Нашла у себя сегодня, убиралась, там ревизию в лекарственных препаратах проводила. Нашла такой сироп грудной. Для лошадей, кстати, выпускаются. Мне на ипподроме сказали, что нужно пить лошадиные лекарства, потому что они самые чистые. Лошади грязную еду не будут. Сбор грудной, натуральное средство на основе алтайских трав. Вот так вот. Способ применения. Сироп дают перорально с кормом или отдельно с помощью дозирующего шприца. Взрослые лошади 30-40 мл 2-3 раза в день. Жеребята и пони 20-30 мл. Я, интересно, пони или взрослая лошадь?